Божаю здоровья Хочу вам показать еще один интересный прикол на базе OpenTX на аппаратуре Radiomaster. Так, что получается? Значит, виджет такой написан мной на языке LUA в свое время блекаути, времени стало трошки більше, думаю, що б і не, не спробувати. От, що воно вміє? Воно вміє е, пілота, е, пілоту підказувати, що коли включити, як правильно це зробити. Многі з сообщества знають, що я влікаюся HD-відео на дальній відстані. І от е, Така штука вона мені. Допомагала, как это сказать, по очереди включить то, что треб. И как оно работает, Сейчас покажу. Итак, вот у нас на экране такая штука есть, и вот э, на аппаратуре можно настраивать, допустим, на определенный канал. Хайвуда будет подпружиненный. И вот, например, вот у нас. Итак, вот она там, там предлагает там включить и там планшет, прочее, вот, наступный Ready to Turn on front station. Ну, то есть включите наземку, подсоедините USB. там USB, ну Ready и э, все, готово к полету. То есть это такой чек-лист, який, э, э, ну, что, зачем, как э, подключать, как что соединить, чтобы оно все працювало. Так, вот давайте теперь поднимемся на кишки этого всего. Так, вот э, USB накопитель, я да, подключил аппаратуру. Вот мы идем в папку виджеты. Так, вот У нас тут есть чек-лист. Ну и вот тут вот целый луа-скрипт и есть папка медиа. В медиа тут мы скидаем там картинки, звуки, ну все, ну, все это мультимедиа, за кем будет работать наш луа-скрипт. Вот. Ну и, собственно, вот тут э, и сам Lua скрипт. Так, сейчас я покажу, э, как он выглядит в GitHubе. Сразу скажу, что этот Lua скрипт я писал, как э, бы сказать, на базе там какого-то образца. Ну и тут дохрена всякая, там мусора, там у кого будет желание там разбираться там половину выкидаете, ну и вот что он состоит, вот у нас идут вот тут массивы и там через фор перебирается там звук, картинки, да? и вот прочее. Тут вы можете подставить какие звук при якому тему определяется. Должен сказать, что ну скрип вообще невеликий вот, да вот от начала и вот до конца вот весь скрипт я думаю что вы разберетесь видео разрахованы на властники таких аппаратур я думаю что тут вы... Но вам будет просто прикольно можете что-то свое поставить там можно там включить там, передатчик, подсоединить аккумулятор, проверить аккумулятор, чтобы были заряжены, ну, прочие приколы. Можно это все озвучить на нашем украинском, можете на английском, я побажаю. Так, ну еще раз, контрольный, покажу, как оно работает Так, вот мы на главном экране, эту картинку вы также же само себе сделаете, блин, яку хотите там. А, под, а туди вы там можете подставить в скрипт. Turn on station. Connect the tablet via USB. Ready to Всем добра и мира.